А вот он и сокол. Только погнал. И дождь, и сокол. Капец, так низко пролетел. Я думаю, что мы и пошли вверх. Потому что вон он, сокол. Прям было видно, что это сокол. Не пустельга, а именно сокол. Вот сволочь, блин. Пришел опять. Вон они, мои. Я думаю, что не высоко пошли, тут оказывается сокол. Двое сели, вот. Остальные пошли, блин.